Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня в этом видео я вам расскажу, как правильно разжигать костер в бане. Для этого нам понадобится немного стружки и бревнышки. Открываем печку, вычищаем золу, закидываем стружку. Теперь нужно спички. Зажигаем. Костер мы разожгли, воду налили, все, баня затоплена. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. До новых встреч.